Озвучка на самом деле ужасно удобная вещь. Нам на курсах по сторителлингу дали задание. Да, сторителлинг, сейчас все блогеры это изучают, чрезвычайно модно. Но я тоже вот не отстаю. Дали задание озвучить трейлер к какому-то фильму. И, как выяснилось, это вызвало затруднения у людей именно технически, как сделать озвучку. Для меня это вообще не проблема, это мне все понятно, как это сделать без компьютера, просто на телефоне. Поэтому вот я решила записать такой ролик. Как мне видится, есть два способа озвучки. Один это сложный, более длительный. Это где-то нарезать вот эти фразы, которые ты хочешь достать из каких-то фильмов, да. Либо простой способ – это озвучить все самой, но там важна эмоциональность, конечно, чтобы была, понятное дело. И потом наложить фильтры голосовые. Хоть ты мужской голос из своего делаешь, хоть детский, хоть какой-то такой, типа голос робота, эхо, ну там есть разные варианты, да. Я покажу и как свой голос изменять, и как добавлять разные другие звуки. Но досмотревших до конца будет ждать трейлер к фильму «Чужие» в моей непревзойденной озвучке. Я работаю в программе CapCut на телефоне. Она подходит и для андроидов, и для айфонов. Заходим в нее. Вот так выглядит главная страница. Нажимаем голубую кнопку «Новый проект». Попадаем на страницу выбора «Видео» либо «Фото» для нашего проекта. Мы выберем «Видео». Ну, например, вот это, где я с собачкой в огороде. Нажимаем голубую кнопку внизу экрана «Добавить». И вот открывается наш проект с нашим видео. В нижнем меню есть кнопочка «Звук». Нажимаем. И дальше крайняя правая кнопочка либо «Озвучка», либо «Записать». Как только мы нажмем на этот голубой микрофончик, начинается запись голоса. Кнопочку нужно держать, пока идет запись. Если запись нас устраивает, то мы нажимаем на галочку справа. Если нет, то на «Удалить» и записываем заново. Когда мы нажали на галочку, наша озвучка появляется под нашим видео. Вот она такая голубая неровная линия. Нужно нажать на нее, чтобы она оказалась в белой рамочке. Тогда мы можем дальше работать с ней. Когда наша озвучка находится в белой рамочке, то в нижнем меню появляется кнопка «Звуковые эффекты». Она нам и нужна. Нажимаем. И вот они, наши долгожданные фильтры голоса и голоса персонажей. Если озвучка с эффектом автоматически не запускается, то жмем вот на эту кнопочку «Play» и прослушиваем все варианты. Ну и подтверждаем свой окончательный выбор галочкой. Кстати, в андроидах меню выглядит немного иначе, оно вытянуто в одну линию, но функции все те же. Ну и теперь, допустим, я хочу добавить в свое видео собачий лай. Для этого жмем на стрелочку слева, пока не окажемся в основном меню. Оно выглядит так, и нас интересует звук. Нажимаем, оказываемся в подменю и выбираем звуковые эффекты. И вуаля, как говорят французы. Тут есть много чего интересного. Тренды, дальше что там, выступления какие-то, не знаю, там типа хлопки, там улюлюканье, какая-то распродажа, вот тут не знаю, что за распродажа. Ну, к сожалению, все на английском, да, magic, магия, переходы всякие, ну, типа там появление героя или что-то еще, смех, механические звуки, типа фотоаппарат, звонок, борьба, музыкальные инструменты, ужасы, звуки природы. Так, дальше что? BGM, не знаю, тут хрен что только не собрано. Звуки еды, готовка, ресторан и так далее. Животные, ну и дорожное движение. Кликаем на любой заинтересовавший нас звук, слушаем его. Если он нам нравится, жмем на плюс. Как только нажали на плюс, он появляется в нашем проекте. И, пожалуйста, не забывайте в конце удалять вот эту неприятную штучку, логотип CapCut. Просто на него кликаем, он оказывается в рамочке, и внизу в меню нажимаем «Удалить». Все, его нет.
Ну и обещанный трейлер. Холодный, неприветливый космос. Чужая планета, где вас никто не ждет. Белое, огромное, пупырчатое. Яйцо? Время завтракать. Мы найдем это яйцо. За мной! За мной! Вперед! Спокойно, ребята. Тише едешь, дальше будешь. Я все контролирую. Подмога прибыла. Ее! Споткнулась. Меня сейчас вытошнит. А чернокожие меня не трогать. Круто бабахнуло. Нечего было лезть, куда вас не звали. Чужие. Немного отличается от оригинальной версии фильма. Надеюсь, YouTube не заблокирует. В принципе, музыки там вроде бы нет, там какие-то больше звуковые эффекты. Всем пока, всех обнимаю. А ну, хоть какая-то польза от меня, людям, человечеству.